not fire, you just play. I should have brought something to offer. Надо было что-то принести, чтобы им предложить, положить в огонь. Это очень древний праздник, он еще... Давай, да, обойди, ага. Он еще к ведам своими корнями восходит. В общем, рассказывает, несколько легенд есть о Кришне и Радхе. То, что Кришна пожаловался маме, что Радхе не нравится цвет его лица. А мама сказала: ты измажь ее разноцветными красками, ее лицо. Вот. Но самая популярная легенда — это о преданном мальчике, преданном Вишну, богу Вишну. Его звали Прохлад, этого мальчика. Родился он в семье демона. Отец его был демон Хираньякашипу. Вот. И как только он не пытался бороться с ребенком, со своим родным сыном, он его и топил, и еще что-то, и говорил, что ну где твой Вишну, как он тебе поможет? А мальчик только молился. И Вишну ему всегда помогал. Вот. А у демона была сестра демоница, Холика ее звали, у Хираньякашипу. Вот. А у Холики была такая шаль несгораемая. Было такое благословение у нее. И вот они решили с братом, что они погубят этого мальчика, племянника. Она возьмет на руки, войдет в костер. Сама она укроется этой шалью, а мальчик сгорит. Вот. И Прохлад сел к ней на коленочки и стал говорить: Нараяна, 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 Нараяна. И Вишну, конечно, спас своего преданного, подул ветер, шаль слетела с Холики и закрыла Прохлада, а Холика сгорела, демоница. И вот этот праздник Холи так и называется, как бы в честь нее. Вот сжигают чучело этой Холики. Это считается праздник весны, но и также праздник урожая. На севере фермеры кидают... Ага. На севере фермеры кидают вот колосья пшеницы в этот костер. Лепешки из коровьего навоза для благословения богини Лакшми. Богини процветания, удачи, благополучия, счастья. आगे आगे आ जाओ, आगे आ जाओ। कोई हाँ все разошлись, а где, когда мы будем, ну когда стемнеет, when will be, I think, dark? Yeah, that will be 7 o'clock. Стемнеет в 7.
самого Хиранью Кашипа было тоже благословение. Он очень долго медитировал. Made from Balpon. Да, ну, maybe we will come also later. Yeah, no problem. We have breakfast now. Сейчас, yes, ага. Breakfast, brunch, lunch, dinner. It will take only 5 minutes to come down there. Да, вот все они здесь. И сахар положили. Все на благополучие. Ага. Вот еще одна семья идет, кокос несет, подношение. И связку, вот видите, тоже вот таких вот, я не знаю, это уже как бы не коровьи лепешки, но вот сделанное из коровьего навоза какие-то подношения. Ну, потому что боги, они, у них же корова святое, священное животное, и боги разделили для себя все части коровы. Одну часть один бог занимал, другую часть другой. И только Лакшми ничего не осталось, когда она пришла, уже было поздно, и остался только вот навоз. И он считается очень полезным. У них, кстати, продается в их аптеках моча белых браминских коров. Они ее пьют от многих болезней, в том числе даже от рака. И есть шарики, таблеточки из навоза тоже. Да. Ну а Хиранья Кашипу, он имел благословение от Вишну, что Саша тут прыгает, что ничего с ним не случится ни на земле, ни на воздухе, нигде. Ни днем, ни ночью, ни на небе. Вот. Вот сейчас все семьи идут туда делать пуджу. И когда он уже замолились все преданные Вишну и просили, ну помоги, он уже совсем озверел от Хираньи Кашипу. Ну, мало того, что своего ребенка хочет убить, но он вообще всем проблемы доставлял. И тогда превратился, а ни человеком, ни зверем он еще не может быть убит. Вот такой вот ему дал дар Вишну. И тогда сам Вишну превратился в получеловека, полульва. И когда уже Хиранью Кашипу кричал мальчику, своему сыну: где твой Вишну, где твой бог? Вот в этой колонне, что ли? А Вишну, Прохлада говорит: дай в колонне. И, в общем, Хиранья Кашипу вот так стукнул по колонне, и колонна раскрылась, и оттуда вышел получеловек, полулев. Вот, и это было ни днем, ни ночью, а в сумерках. И это было не на земле и не на небе, а было вот как бы вот в этой колонне, это чуть выше земли, но еще не на небе. Вот. И он вышел, это был аватар Нарасимха, аватара Вишну, и он разорвал этого демона. Вот. И эта легенда говорит о том, как важно быть преданным своему Богу, и он всегда защитит, всегда. Если только ты его просишь и зовешь. Мы, честно говоря, сегодня только позавтракали. И я даже ни чаю, ничего еще не пила. Вот сейчас вот первый раз чай попила, немножко проголодавшись. Thank you. Дитя нас боится. Девочка нас испугалась. Я говорю: Маша, Даша. Они заказали самоски. They making food же. Вот, друзья, в прошлые разы... I will wash, ага, сейчас. В прошлые разы вот сюда тоже прилетал голубь. И некоторые написали, что он не зря прилетел, может быть, с птичками. Иногда прилетают души, может, душа брата и главы этого семейства заглядывает к нам. Хорошо, ага, пойду помою ручки. Вот так выглядит комната и туалет. Вот. Вода горячая, душалет по индийским традициям совмещенный. Но у них 3 туалета, поэтому им всего хватает. Особенная самоса, говорит. Special? Special самоса?
из особенного места. This place? This Agarwal caterers. This is same guy in the wedding, you know, who А, the service. In the wedding, they это та же компания, которая обслуживала свадьбу. И вот Very famous они in Jaipur. очень известная в Джайпуре, и они заказали там самосы. दिल्ली में मिठाई की होगी, परचून की होने की होती है. मिठाई में ज़्यादा प्रॉफिट Я Саше говорю, это так мило, говорю, Ману помогает маме, он там сейчас вот все на кухне, она делает пури, а Саши говорит, он все время помогает, а когда, говорит, она была в Америке 6 месяцев, он здесь все делал, и пиццу делал, и убирался, и готовил, стирал, гладил, за папой ухаживал. Саши говорит, я у них здесь останавливался на несколько дней. Я, говорит, ему по секрету сказал, что еду к тебе в Россию. Это перед первой поездкой, мы когда познакомились. Вот. Он рассказал, говорит, папе по секрету. А потом они по секрету рассказали Индре. Они все так волновались. Они потому что, ну, знали, что Саша, ой, будьте здоровы, 4 раза был уже женат, 4 развода. Они не хотели, чтобы кто-то разбил ему сердце. Отговаривали. Потом, когда тебя увидели, они успокоились, познакомились с тобой. Вот. Ну, конечно, семья волнуется. Я понимаю. Мои точно так же отговаривали, волновались. Что ты придумала, говорит. Thank you very much. Очень tasty. Ты какая красота. Да, I only showed them. I wanted to eat bindi yesterday. I Бинзи, thought да, to tell this картошка. restaurant man if he could make for you. One got it, Baba knows. Саша говорит, я хотел бинди. I thought to Баба tell все that знает, restaurant говорит. yesterday Говорит, that вчера I в like ресторане даже, говорит, хотел заказать бинди. Янг. Здесь он молодой. Вот так, лет 50, наверное. Thank you. You can, this is chili. chili. You don't like spicy, no? Ага. You make yourself this bindi? My mom. You making? This is my favorite, bhindi my favorite. कल सरदार जी ने खाई है मैंने You like? पहले मैंने सोचा उसको ऑर्डर कर दूं कल शाम को भिंडी खिलाया मुझे फिर मैंने कहा पता नहीं आना भी हमने नहीं आना तो आज भिंडी यहाँ मिल गई बढ़िया है ना? Very tasty bindi. और सुबह बनाया था मैं खाना कॉफी ना? Мы поели и бегом опять. Сейчас будут сжигать все-таки холику-то. Ой, дай воды, дай. Give me water. Give me water. Drink. Пани. पानी पानी Пани. पानी पानी अरे बेटा अरे मेरा मास्क ले आओ And आपको मैंने बताया था कि कहते हैं आप बहुत ज़्यादा हो गया है हाथ माफ थोड़ा कम था मून इज हाइडिंग मून इज हाइडिंग full moon. Полная луна. रास्ता है ओपन कर यहाँ से नहीं आ जाओ जल्दी जला दी Ой, сожгли уже. Ну что ж мы так долго кушали? You can go other side, Mom. Come. You can make from here. Да. More behind that is very hot. Ага. Очень горячо.
I can make video. No, no. Okay, I think we can go now. Пошли. Это что-то похожее на нашу масленицу, но это не масленица. Хотя тоже сжигают чучело и символизируют победу добра над злом. Добрые всегда победят. Если еще не победили, значит, это еще не конец. Обязательно должны победить. Похож на иностранца в голубой футболке. Киска такая классная. Она как будто спортом занимается. Слушай, говорит, посмотри, как здорово отсюда. Looks so nice from here. Ух, да, классно. А там тоже They are also burning. везде, сейчас везде во всех райончиках Yeah, every area. сжигают свою холику. Every area. И контрольный в голову, в желудок, сладости. Вот name. Barfi. Барфи, да? Coconut barfi. Кокосовая Different барфи. taste, but flavor different, but barfi to है. Ну, такая नारियल की बर्फी молочная. ये नहीं खोया नहीं इसमें हाँ. Очень сладкая штучка. Типа как сгущенное молоко.
मला तो पापा के लिए मंगाता हूँ ऐसी молоко. दुकानदार से पापा को बड़ा शौक था वो खाने दही भल्ला ना हाँ मतलब हफ्ते में मैं И 3-4 बार खाता रहा пахнет немножко кокосом. बड़ा शौक था उनको Ну, вернее, खाना сильно. खाना वो Смотрю Жанну Бадоеву про Андорру. Ой, पहली एरिया जो तो मैं और छब्बीस बानवे ठीक है गाड़ी का नंबर क्या है लास्ट नंबर की 967 thank you very much. Thank you. О, шарфик. Все, спасибо. Порядок. Поспеши. Спортом занимается. बढ़िया गुड है Good air. फुल मून Все равно горячий. Ветерочек хороший, но горячий. Гарам винт. Винт гарам. गाड़ी है Костер догорает. वो भी ठीक है गाड़ी भी बाकी इनको लेके जाऊंगा देखो क्या होता है करके नहीं हम साथ में चलेंगे ना बेटा वो जगह तुम चलेंगे ना साथ में बनाएंगे ओके आंटी Окей, пока-пока, давай, пока. Окей, thank you, thank you. लव यू लव अच्छा जी सी यू बेटा ध्यान रखो Увидимся. हाँ बेटा मिलते बेटा ध्यान रखो 26 बन बेटा चल बेल्ट लगा लो हाँ बन रहा Mama, you hold this in the hand, it's a food. Ага, винит food. Они нам бережно собрали еды на завтрашнее утро. И сладости там. В отель надо забрать наши чемоданы. अहमदाबाद से आके दिल्ली जाती है वो दिल्ली जाती है B4 मेरा डब्बा है Тележку. Но еще не договорились о цене, поэтому сейчас, наверное, начнется. B4 А? एक मिनट पहले तय कर ले बेटा मैं देख लूँ Бифо. B4 है B4 हाँ 4952 हाँ वो यार ऐसा थोड़ी होता है Началось в колхозе утро. ऐसा मत कर तू मैं तो पहली बार नहीं जा रहा मैं По-моему, 500 он попросил. आदेश करो Я так поняла. चल 400 रुपये दे दूँगा И маленький 6. И компьютер 7. И вот этот 8. It's Russian language. I count Russian language. 6, 7, 8 finally. 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9. 10 11 Нас тоже сосчитали. Я номер 10, Саша номер 11. Камера. Камера. Угу. Вот чем хорошо еще носильщика брать, он все это закинет на просвет. Ну, не все, вот правда, закидывают свое на просвет. Молодожены. Вот у нее красные браслеты в бордовых брючках девочка. Недавно замуж вышла. Красные с белым. $21.51 сейчас.
Я у них там поспала немножечко, часик, наверное. И так мне сейчас хорошо. Куда-то делся наш этот помощник. Все на месте. Почти все. Куда сбежал? А, понятно. Ему отсюда нельзя заходить. Ему надо обойти. Все ясно. Ладно, подождем. Ария Нивас. А, нам вот это все понавесили. Понятно. Отельная, чтобы не потерялась. Во, молодцы. Здесь понавесили. Да, да. На весь наш багаж. Связывает веревочки. Поезд не отсюда стартует, он придет from Хайдарабад? Ахмедабад. Откуда-то. Ага. Ему, в общем, еще час придется ждать, пока наш поезд придет, поэтому... А, понятно. Из деревни Моди. Вот откуда идет поезд. Поэтому Саши говорит, 400 рублей это нормально. Ночное время, да, we have water. Какая платформа-то? Он говорит, я думаю, номер 3. Вот про нашу говорят. На эту платформу. Он говорил номер 3, а приходит сюда. Так мы могли и сами добраться. Но носильщики знают, где останавливается вагон. Поэтому все равно лучше брать носильщика. Стены разрисованы типа типичной жизнью раджастанцев. Чем они занимаются. Очень хорошо. Молодцы. Мне нравится, что когда устают, они не стесняются, ложатся, выпрямляют спинку и отдыхают. Клок-рум есть, камера хранения. Ну все, он вернется к поезду и занесет в вагон наши чемоданы. Там, наверное, уже все занято. Я люблю, когда поезд, мы в пустой заходим. То сейчас там, наверное, все уже спят, разместились там в наших номерах. Сохрани, говорит, на будущее купил. Ой. Но у меня бывает, если в поездах едем, у меня потом голова болит, поэтому мне помогает от головной боли вот это лекарство. Это не просто там сап. Давай, вечеринка. Пати-пати. Ну, чин-чин. Чин-чин. Вечеринка у нас. Мы едем в Харидвар. За наше следующее путешествие. Ура! Зайнане. Мы тут немножко все растормошили. Вернулся наш помощник. И сейчас он нас поведет на правильное место. У нас много свит. Да, папа, не надо нам больше сладостей. Нам надо свое доесть. Он увидел какие-то сладости. Пита. Это тыква. Цукаты из тыквы белой. Ой, как они любят сладости. Нам и Мону с мамой тоже сладости положили. Может быть, это уже наш автобус. Ой, Саши. Я взяла все. Нет, это не наш. Такие длинные тут грузовые. Вот,
Вот одна сумка все время с одеялами, с подушками, простынка там еще, спортивный костюмчик, носочки. Раньше в вагонах с кондиционерами давали белье, но сейчас с ковидом почему-то не дают. Надо возить свое. Дедушка рукой помахал, ничего не попросил. Видно, что такой путник бедный. Обычно просят. А где наш помощник? Белье? Белье? Неужели будут давать белье? Мне показалось, у них там мешки с бельем. Это здорово. Это пока слипер-классы. Давай, давай, давай. Ага. Да, да. Я говорю, какие места? Он говорит, 49, 52. Я думаю, чего-то так. А где наши-то? Вон, вон, вон подъезжают уже эти кондишн, air condition. 49, 52. Да. Б5, а наш Б4, наш Б4. Да-да-да, иду. Люди уже спят холодно. Кондиционер-то давно работает. 52, 49. Ага. Давай. Да, может что-то. Ага. Ну все, спокойной ночи. Мы поехали. Минут 5, наверное. Спокойной ночи, да, все. Расстелили свои одеялки. Тут уже кто-то спал. Но наши места нижние, наше дело правое. Вот, нам их уступили. Все, дорогие друзья. И поезд удивительно, да, хотя и говорят, что если индийский поезд пришел вовремя, значит это вчерашний поезд. Вот, но у нас пришел сегодняшний поезд и вовремя. Все хорошо, 23:04. Мы отправляемся. Вот. Всем добра, радости, гармонии, процветания, всего наилучшего. Далеко не уходите. Завтра мы проснемся в Харидваре. Вот. Всем пока. Всех обнимаю, всех люблю.